это что такое? Ну, вы сказали, что следили за ними до начала тропы, но не дальше. Потому что я расчихалась. Тогда мы проведем небольшой эксперимент. Мне сейчас несколько неудобно. Обычно мы не проводим эксперименты на живых людях. Знаю, это будет весело. Вы сказали, что дадите мне шанс оправдаться. Именно. Или хотите, чтобы я запер вас на пару недель, пока госзащитник не возьмется за ваше дело? Решайте. Это растения, что растут на высокогорьях парка. Вечно зеленая жимолость, красный кизил и боярышник. Начнем с него. Вы что, колдуны? А то моя бабка знает заклинание. Ладно, следующее. Это кизил. Плохи дела, хлопцы. А это жимолость. Господи! Уберите! Уберите! Кларк, почему ты не сказал, что у тебя аллергия? Я не знаю! Я звоню своей бабке! Вот она говорит правду, у нее сильная аллергия, она бы не смогла последовать за ними наверх. Пойду за антигистамином. Кажется, я что-то нашла. Большая часть ткани разложилась, если